Доброго времени суток. Всех, кто нас видит, слышит и ощущает. Сегодня продолжаем набор в нашу Академию правозащиты. Вот, у нас есть два вида обучения. Первое – это двухмесячные курсы вот, по укреплению так сказать, морального здоровья. Ну и, безусловно, мы даем эффективные инструменты в самозащите. Я имею в виду правовую самозащиту. Так, это уже будет четвертая волна, так сказать, КМС-4. Вот, Стартует она с 1 ноября. Ну, с 1 по 15 будем записывать всех желающих. Пожалуйста. Значит, контакты под каждым из наших роликов. Звоните, пишите, выясняйте условия. Ну, вот. И, и принимайте решение. Значит, первое двухмесячные И второе это шестимесячные. Это уже шестимесячные занятия будут. Нам нужны специалисты международного класса. Так вот, в течение шести месяцев мы будем, мы будем готовить специалистов именно международного класса. Так, там мы расширили в академии количество дисциплин: там финансы, право, банковское дело, вексель, другие финансовые инструменты журналистские расследования, журналистика, что такое право, понимаете, основы правозащиты, так как у нас правозащитная академия при Международном институте анализа проблем правозащиты, МИАП сокращенно. Вот. Там обучение будет длиться полгода, и э, там основное обучение нацелено на подготовку специалистов. Все, кто пройдут обучение у нас, практически всем, ну, по вашему желанию, безусловно, мы можем гарантировать какую-то работу и участие в наших программах. То есть вы не просто там, как вильни слухачи или кто-то там, прослушали курсы и, и побежали, забывать их, понимаете? Ну, вот. А там в процессе работы, в течение этих полугода, вы уже будете там внутри работать над определенными программами, нашими программами. Наши все программы касаются правозащиты. Вот. Поэтому каждый из вас, ну не буду громко говорить, будет трудоустроен, но мы таки позаботимся о вашем будущем. Поэтому принимайте решение. Еще раз, все наши контакты под роликами. Ну, пожалуйста, пишите в сообщениях. Значит, двухмесячные курсы КМС-4 с 1 по 15 ноября, вот, они стартуют а сама Академия правозащиты, та, которая обучение будет полугод, от полугода, вот, та стартует с 15 ноября. Поэтому, пожалуйста, подавайте заявки, принимайте решения и, и будет таки вам дано.